свои печенья. Это вообще не кругляши, это просто что-то непонятное. И там вообще не видно того, что я старалась сделать эти сердечки. Они вот превратились в какое-то непонятное месиво и просто, ну извините. Короче, я не кулинар и не повар, я учусь. И я стараюсь. Не всегда у меня все хорошо получается. Вообще, в принципе, 90% моей готовки это... 90% моей готовки это просто непонятное месиво, которое я делала миллион часов, и потом поела и такая, ну это вкусно, но некрасиво, но вкусно. Зато сейчас как вареников бахну. Да. Целый мешок принесли, а еще нам дали капусту и картошку. Вообще по кайфу. Живу взрослой жизнью. И кайф. Супер! Лучше не бывает. Короче, у нас еще такая проблема, что у нас миллиард лекций, которые я не пишу по состоянию здоровья. Мне очень плохо, максимально. И я не могу перебороть себя, чтобы их написать, но думаю, завтра я этим займусь, потому что сейчас уже 2 часа ночи. Вот, и как бы в их планах записать еще одно видео. Вот. Ну, как-то так. Поздравьте меня, я сожгла печенье. Я неудачник по жизни. Ну, сейчас покажу, что у меня получилось. Мы берем джем, открываем и мажем. Блин. Знаете что, это буду дегустировать не я, так что мне не важно. Мне кажется, они просто отвратительны на вкус, потому что кое-кто не досмотрел. Ну вообще, ой, я должна это попробовать, чтобы дать понять себе, что я не убью этого человека. Как это все выглядит? Вот так. Ну вот этот нормальный, красивый. Неважно, что там сзади происходит. Главное, что внутри. Подождем, пока они остынут, и попробуем. А еще дождемся его, пока он там притопает, потому что я его выгнала из его же квартиры, чтобы снять это видео, потому что я не стесняюсь снимать при маме и вообще при ее гостях. Но при нем как-то, знаете, неловко, потому что он будет сидеть в паре метрах от меня и смеяться надо мной, точнее, над тем, как я тут икаю и распинаюсь. Ну, короче, да ё-моё! Мне уже живот болит от этого, я весь день икаю. Вдох-выдох, вдох-выдох, мы играем в любимых. Короче, ожидаем. Вам ждать не придется. Пока.